Поет зима, аукает. Сергей Есенин. Рассказывает Арина Донцова. 3 года. Поет зима, аукает. Мохнатый лес поет. За звоном песенка. Кругом с тоской глубокой. Плывут в страну далекую. Облака, а по двору метелица, ковров сухого стелится, ну больно холодна, воробушки игривые, как детки сиротливые, приезжали сюда, а зябли пташки малые, голодные, устали. Усталые и жмутся поплотнее. А вьюга слёв бешеным стучит по ставням свешенным, и злится всё сильнее. А дальше? И дремлют. Пташки нежные под эти вихри снежные. Он грозу окна и снится. Прекрасно. Настоя улыбка.